1999 9 році на святі дня міста в Павлограді співала улюблена співачка Валентина Толкунова. Згодом її не стало. Послухайте декілька пісень у її виконанні, що лунали на Соборній площі. Дорогі мої, дорогі мої павлоградці, я поздравляю вас сьогодні з праздником. Вчора ще на стадіоні я пела Для химзавода, который отмечал свое 70-летие, сегодня я поздравляю вас. Я счастлива, что сегодня собралось так много народа послушать песню. А сейчас мне хотелось бы от всего своего женского сердца подарить новую песню вам, которая так и называется женское сердце. здесь вижу массу прекрасных, замечательных женщин. И я, каждый из вас, и решительный, и нерешительный, и слабый, и сильный, и застенчивый, и не очень, и богатый, и не очень, и красивый. И тем, кто себя считает не очень привлекательной, хотя таких женщин не бывает, женщина хороша абсолютно в любом возрасте. Только это надо вовремя увидеть и заметить, что я и советую сделать рядом стоящим мужчинам. Я всем женщинам сегодня желаю от всей души счастья. Песни, которая так и называется Песня о женщинах, о вас. Но женщины на свете делятся Не на дурнушек и красавиц От счастья расцветешь, как делится, В год засухи, от струй дождей Все женщины на свете делятся На несчастливых не и счастливых Другая шутит, я не делится даже не в июне, Но женщины на свете делятся Не на и на юных, От счастья расцветешь, как делится, Вот засухи, от струи дождливы. Все женщины на свете делятся На несчастливых и счастливых. растет несметный. Но женщины на свете делятся Не на богатых и на бедных. От счастья растет тёр, как деньги. Вот засухи, от строй дождливый. Все женщины на свете делятся На несчастливых и счастливых. Мужчины на свете делятся на любимых и любимых, а честное счастье разделяется под заслуги, под стыд и ждешь. Все женщины. а потом сидеть и реветь. Я бы не советую. Ласково. вам без нас не обойтись, ведь недаром вашу жизнь делает прекрасную. О, сорок вот пять, сорок пять, бабы ягод хотят, бабы. реагировать на песню по Волграции, браво, браво. Я хотела бы, чтобы никто никогда не терял своих сыновей. Я хотела бы, чтобы все женщины могли иметь своих любимых, не теряя их на войне. И я хочу в память о тех, кого нет, спеть песню "Мой милый, если б не было войны". встречи вышла нам разлука. А все же о тебе я вижу сны. Да разве мы прожили друг без друга? Мой милый, если б не было войны, Мой милый, если б не было срока стал старый, а только в этом нет твоей. безвратной стороны. Уже ходили в школу наши внуки, мой милый Если б, если б не было войны, никто калитку стуком не тревожит. Тишины ты б старше был, а я была б моложе. Мой милый, если бы Большое, благодарю. Спасибо, спасибо большое, <смех> спасибо, <смех> спасибо, я не могу иначе. <смех> спасибо, <смех> спасибо большое за, за объяснение в любви. Спасибо. <смех> <смех> Очень приятно, спасибо, благодарю вас, спасибо. Ну что же, я э, в каждом учении вижу мужественного человека, любящее сердце, способного защитить и женщину, и детей, и страну. И поэтому сегодня обращаюсь ко всем людям, военным, офицерам, солдатам, которые меня сегодня, конечно, слушают, и которые сегодня здесь находятся в нашем импровизированном зале под открытым небом. И я хочу им посвятить песню, которая называется «Офицерская честь». Сердце болью задену, это боль офицер честь офицера Затуманился взгляд. Говорят, что в народе Офицеры не в моде, Не в чести и не в моде, Только зря говорят. Вас мужское достоинство клана перекопом хасаном стенградом I'll отвага и честь, И что в ней было есть, она есть офицерская честь. Чтобы ночью нам присниться, ты пожелаю. Давайте мы нашим маленьким детям всем пожелаем счастливой, доброй, красивой жизни и спокойных снов. Баю, баю. Спасибо, мыш ты сегодня как истинный джентльмен вышел на сцену и не побоялся подарить первые свои цветы женщине при всех. Спасибо тебе большое, маленький. Какой прекрасный молодой человек. Чудный. Спасибо большое. Благодарю вас. Спасибо вам, что приехали в наш город, что вы нам Такое удовольствие предоставили. Большое вам спасибо. Спасибо большое. Я вас всех поздравляю с праздником. И надеюсь, что вы знаете и помните мои песни. И хотелось бы вместе с вами вспомнить одну из них. Вчера замечательно со мной пел хор русский, а украинский народный хор, который получил звание народного совсем недавно. И я счастлива, что они... Пили со мной вместе песню и весь зал весь и он пел эту песню и знал ее слова. Эта песня я не могу иначе. И если возможно, давайте вместе споем ее. Нет без тревог ни сна ни дня, где-то жалейко плачет. Ты за любовь прости меня, я не могу. Я не боюсь обиды слов, в речку обида канет. В небе любви такой простор, сердце мое. Ты заболеешь, боль разведу, все, сердце мое, все я. прилечу, ты мне скажи, бурю пройду и пламя, лишь не прощу холодной лжи, сердце мое звезда в ночи зажглась, Шепчет сыжки сказку, Только бездушие губит нас, Лечит любовь. На кусочки льда, Сердцем своим горят. Буду любить я вас всегда. Я не могу иначе. Браво, вы прекрасно пели. Спасибо, замечательно.